дослушайте молитву до конца и получите помощь от самой Богородицы. В комментариях пишите имена, за кого помолиться, и свои прошения. Избранные в предвечном совете Богоотруковицы Марии, послужите велию таинству Богооплощения, сияющей девственной чистотой, паче высшее небесное чистоты, благовейное пение принесем Тебе, Богородице, о всерадостном от Архангела благовещении Твоем. Ты же, яко обрадованная и радость падшим людям подавать и могущая, избави нас от всяких бед и греховной печали, и возведи нас к небесней радости, да с Гавриилом вопием Тебе. Радуйся, благодатная, Господь с Тобою. Архангел Гавриил, предстояя престолу Божию, вын узрит неприступно божественную славу, и егда же прииде время избавления человеком, прия повеление Господне, буди служитель страшному чудеси и таинству сокровенному, милосердие моим, подвигуся ко взысканию заблудшего Адама, снитесь отщуся, гряди убо во град Назарет, в нем же отроковица Мария обитает, да прелюбезнейшую красоту девства узриши, гряди к сему одушевленному Божию кивоту, ко второму небеси на земле сущему, иди к сей обители воплощения моего и возвести нетленное мое однее пришествие, блюди же, да не смутитиши, да не устрашиши душу девы, да в радости будет, а не в печали благовестие Твое. Сего ради приступи к ней кротко, и первый глаз Твой радость ей да принесет, и да возопишешь ей сице. Радуйся, благодатная, ей же радость воссияет, радуйся, обрадованная, ею клятва исчезнет. Радуйся, благословенная, ей же вся тварь обновляется. Радуйся, препрославленная, ей же весь мир спасается. Радуйся, богоизбранная траковица, падшего Адама во звание. Радуйся, пренепорочная дева, слез еваных избавления. Радуйся, благодатная, Господь с тобою. Видев архангел Гавриил, яко человеколюбец Господь, умилосердися, гиблемый зря род человеч, удивися зело, како Бог, его же небеса вместить и не могут, в девичести хочет вместитися утробе, како не опалит ю огонь божества, како Бог, на него же херувимы и серафимы возреть и не смеют, хочет во образе раба явитеся на земле, да с человеки поживет, сему неизречивому таинству, чудящееся, со страхом возопите Богу. Аллилуйя! Разум неразумеваемый, страшного таинства открывая, рече владыка ангелов о архистратигу, что смущаешься, Гаврииле, о новости вещи, аще не опали огонь купину в пустыне горевшую и не сгорающую, не опалит всякую утробу девичью огонь божества моего, но паче оросит ю и осветит благодать моя. Иди же, бо хощет Бог, побеждаются естества уставы. Гавриил же сия слышав, радости исполняя божественные, и отыди в Назарет, исполняя повеление Господне, помышляющий в себе, како внидет к отроковице и како возвестит ей таинственное чудесное, воеже не смутите ей девический помысел и рече к себе, возвещу убо ей первее радость и целуя воспою глаз таковый. Радуйся радости всему миру, тебе бы единой подобает радоваться, радуйся сладости ангелов, от тебе единой благоволи Господь воплотитеся, радуйся неувидаемой цвете чистоты,
Ты бы небесное благоухание всему миру явила еси. Радуйся, белоснежный крине девства, ты бы райское девство на земли насадила еси. Радуйся, сокровище, паче сего дрожайшее, твоей бы доброты возжелал царя небесный. Радуйся, утро всему миру светлейшее, твоим бы светом разгонится мрак греховный. Радуйся, благодатная, Господь с тобою. Силою божественной укрепляемый, слети с небесных высот, великий архангел, и в Назарет град прииде, и обрети святую деву во внутреннем чертоге своем, не о житейских пекущуюся, но в молитве и в чтении книжным пребывающую. Табу разогнув книгу Исаии пророка, читавши словеса его, сидева во чреве примет и родит сына, и нарекут ему имя Эммануил. И распалявшиеся серафимскую любовью не точат имущему скоро прийти к Христу, но и к девице оной, и же и мать родит того, и размышлявши, коль неизреченно есть таинство сие, и коль велико есть достоинство девицы тоя, и молящегося, а еже увидеть ию, и аще возможно, последовавшей ей быть и рабынею тоя, да с радостью воспоем Богу. Аллилуйя! Имуще страх великий, и благоговение к Богу от роковице, и уже Бог избра быть и владычицей неба и земли, великий архангел, приближися ко внутренним дверям чертога тоя, и се абе внезапу предста преблагословенней, с кротостью великою, предста пренепорочный небесный вестник, да радость ему миру благовестит, предста бесплотный чистой деве, да возчестие женское в честь приложит, а между Создателем и Созданием уневеществование да сотворит, и светлым глазом абе глаголя неускусобрачней. Радуйся, благодатная, ликуй ныне и веселися, яко Господь с тобою. Радуйся, благословенная, слыши ныне и преклони ухо твое, яко возжелала царь доброты твоея. Радуйся, обрадованная, яко благословенна ты в женах. Радуйся, препрославленная, яко велия слава твоя на небесех. Радуйся, богоизбранная троковице, яко спасется тобою от прелести весь род человеческий. Радуйся, преизящная девице, яко возвеселится от тебе весь превысочайший собор ангельский. Радуйся, благодатная, Господь с тобою. Бурю внутрь имущи помышлений сумнительных, смятеся, Пресвятая Дева, таковое небесное благовестие услышаше, помыславши же в себе, каково будет целование сие, речеку архангелу. Ева, праматерь моя, приемши разум змеин, лишися пищи божественно, и изгна бысь из рая. Тем же и аз боюся целования странного твоего, стыдящегося поползновения. Сего ради отступи от дверей моих, и не вещай глаголов, их же сбытие никакого же можешь и показать ей, да не обольщенно буду, что ум мой и душу смущаешь и. Аже в тишине духа моего воспевать и буду. Аллилуйя! Слышь, архангел, смиренный глагол Пресвятые Девы высоту, рече к ней, что меня боишься, всенепорочная, паче тебе боящегося, что меня благоговеешь и владычице, тебе честно благоговеющему,
не удивляйся странному моему зраку, не ужасайся, архангел бы есмь, змей прельсти Еву иногда, а же Божий предстатель послан есть, божественный совет предвечный поведать и тебе. Не бойся, Мариам, обрела бы еси благодать у Бога безмерной ради девственной чистоты твоей. Сего ради зачнешь в чреве и родишь сына, и наречешь имя ему Иисус. Сей будет великий, и сын Вышнего наречется, и даст ему Господь Бог престол Давида отца его, и воцарится в дому Иаковли вовеки, и царствие его не будет конца. Благовествующее же сие, велие благочестие таинство, со страхом вопию тебе, сицевая. Радуйся, звезда незаходимая, вводящая в мир великое солнце Христа. Радуйся, заре пресносияющая, являющая человеком всего мира Творца. Радуйся, паче утро светлейшее, всем во тьме греха сидящим, свет благодати облистающая. Радуйся, паче злато дрожайшее, всем неведущим Бога, сокровище веры показующая. Радуйся, лествица небесная, и ей же Бог нисходит с небес. Радуйся, мосте, к небесем приводяй, им же мир исполняется чудес. Радуйся, благодатная, Господь с тобою. Богодухновенные глаголы архангельские слышавши, Пресвятая Дева, смутися паче бывшего, заняти Рождество ей возвещаху, сила ради рече к орхистратигу, глаголи мне явственнейше, како зачну, Дева сущи, от рукавица браку непричастная, како будет сие, иди же мужа не знаю, како убо глаголеши, яко рожду, боюся егда лезь глаголеши, сие речи неверные ради, но яко не веде, како может родити, естества законы превошедши, сего ради рече по ангелу, скажи мне образ рождения, во еже не повредитесь девству моему, и тогда обрящеше сердце мое к Божьему изволению готовое, да с радостью воспою Богу. Аллилуйя! Видев архангел величие веры пречистое, рече к ней, глаголы я же мне вещаешь, обычая есть Рождества человеков смертных, законом же естества не работает Иисус, свидетель естества от роковицы, не ищущий увидите отмене образ зачатия твоего, но той несказанен есть, Дух Святый найдет на тя, и сила Вышнего осенит тя, тем же и рождаемое свято наречется Сын Божий, от того во чреве приемлеши, и той совершит в тебе неведомое зачатие. О, Пресвятая Дева, сего ради прославлю тебя сице. Радуйся, Духа Пресвятаго, невеста Богоизбранная и преднареченная. Радуйся, Бога Отца, тщепе любимая и превожделенная. Радуйся, свитче божественный, в нем перстом отчим написуется в тебе Слово Божие. Радуйся, золотые светильниче, им же огонь божества воссияет всему миру. Радуйся, глубино неисчерпаемое, неудобозримое и ангельскими очима. Радуйся, высота неизглаголанная и неудобовосходимая человеческими помыслы. Радуйся, благодатная, Господь с тобою. Проповедника божественного и вестника небесного тя верою быти, рече Пресвятая Дева ко ангелу, вижду бы тя ангельского облистаема светлостью,
«О, баче, стыжуся, скоро веровать и словесем твоим, не увидевши первее со всякою известностью, слышав бо священную некую деву Эммануила, рождающую, пророком древле предреченную, сего ради хочу разуметь, како естество человеческое претерпит божества растворение, да познаю таинство силу, и с верою воспою Богу. Аллилуйя! Воссевает ныне пречистое тобою всему миру вели таинство воплощения Божия, рече Архангел Богородице, ты бо еси онная святая дева, в ней же предрече Исаия, ты есть дверь божества, чистотою запечатленная и девством хранимая, и уже Иезекииль предвидие. Господь пройдет тобою, як уже солнечное луча стекло, или кристалл проходит, просвещающий и освещающий тебя божественную славою, выеже быть и тебе истинною Матерью Божией, рождающей совершенного Бога и совершенного человека, и Девою нетленной, як уже прежде Рождества, так уже и в Рождестве, и по Рождестве Твоем, родившего Сына, соблюдающий Твое девство неврежденно, сего ради прославляющий величие тайны Твое, вопию Тебе сице. Радуйся, кубино неопалимое, и уже не опалит огонь божества, Моисеем предзримая. Радуйся, двери затворенная, ею же пройдет Бог, и Иезекиилем предреченная. Радуйся, скиния предивная, и я же невместимого Бога не тесно вместит, Авраамом прообразованная. Радуйся, руна орошенная, на него же владыко, яко капля дождевая тихо снидит, Гедеоном предвещенное. Радуйся, земли ненасеянная, слово небесное, яко пшеницу плодоносную, чисто прозабающая. Радуйся, нива неоранная, Сына Божьего, яко глаз божественный, яве произрастающая. Радуйся, благодатная, Господь с тобою. Хотящий веровать и страшней тайне, Архангелом возвещенной, Пресвятая Дева, обаче смутитеся, промышляющая высоты сие величество, и вся стыдящаяся глаголаше, рцыми Гаврииле, истиннейшее, как унетление бывшей чистоте моей, рожду с плотью бесплотного. Чудеса всегда выше, множицею божественную силою, чудодействуемая. Дева же не искусомужне, никогда же роди, сего ради, како может, всеми невместимый и всеми невидимый, во чреву девичи вселитеся, и уже сам созда, рцыми сия, да с верою воспою Богу. Аллилуйя! Ново и страшно и чудна Твое таинство, рече ангел Богородицы, и новую тварь показа Тобою, всех Творец Господь, Ты его едино, Царя воплощаемо, приемши во утробе, да Ты едино, Мать и Сына Божие, проноречешися чистая. Сего ради не дивися чудесы, да не сумнишися. Бог ижде хощет, убеждается естества чин, вся бы возможна суть всемогущему. И яко же от ребер Адамовых создана бысь Ева без матери древним богозданием, так и ныне твое девство воплощается без Отца всех Господь. И да уверит тебя жезл Ааронов, невлажно прозябший, и руну Генеонова, зане, яко росу, зачатие приемши, нетленное деву сущие. Так ожде и купина в огне, неопально прибывшая, да возвестит ти,
«Яко приемши огонь божества Преснодева, и по рождестве прибудешь и чистая, сего ради прими целование мое, да все племена земные с радостью воспоют тебе. Радуйся, жезли Ааронов, нетление всему миру прозябший, радуйся, феникс Давидов, бессмертие падшим людям процветший. Радуйся, скиния небесная, от херувимов осеняемая и ублажаемая. Радуйся, святая святых большая, от серафимов почитаемая и преснославимая. Радуйся, чаша безмерного царя, в ней же растворяхося от святого духа всемирная радость. Радуйся, стомно божественной манны, от ней же верным уготовляется неизреченная сладость. Радуйся, благодатная, Господь с тобою. Странного Рождества сего величества смущает мя, речи Пресвятая Дева к ангелу, понеже всеблагой благоволи, паче ума вселитеся в мя, да храм чист душею и плотью соблюден буду ему, глас радования глагол твоих приемлиши, веселье божественное исполняются, да упразднится ныне мною древнее Евино осуждение, и да вознесется мною днесь долг человеков, да все светлому благовещению сему радующиеся, благодарственно воспоют Богу. Аллилуйя! Вся тварь ныне тебе радуется, благодатная, ангельский собор и человеческий род, рече архангел, яко дадится тебе радость божественная, яко всякое обетование Божие, тобою ныне приемлет конец, тобою днесь благословися Авраам о семени своем, тобою ныне свободися Ева о древней печали, тобою ликует Адам, яко днесь исполняется первое благовестие падшим людям, сема жены сотрет главу змия, тобою вся тварь ныне начинает освобождаться от рабства тления в свободу славы чад Божьих. Тобою ныне подается всему роду человеческому всякая радость и веселье вечное, да все во веки восхваляют тебя сице. Радуйся, обрадованная Дева, о древних патриархов прообразованная, радуйся, святая Богу невеста, всеми пророки древли предвозвещенная. Радуйся, Вештограде заключенный, в него же Царь Небесный возжила в нити. Радуйся, кладезю запечатленный, от него же никто возможет и испити. Радуйся, саде божественный, в нем же от всех цветов святаго духа райское благоухание во весь мир изнесесися. Радуйся, раю новонасажденный, в нем же божественное древо жизни посреди тебе к разъебанию уготовися. Радуйся, благодатная, Господь с тобою. Всякое естество ангельское, удивися ныне о тебе пречистое, слышишь дивное твое, со архангелом говорило в собеседование, и наипаче моление твое сие, душу очисти, тело освети, церковь сотвори мя, вместительну Божию, и скинию Богу украшенную, да наитием Пресвятаго Духа сотворюся храм одушевлен и матерь чистая жизни. Егда же по молитве сей изрекла еси и смиренного сердца твоего, си раба Господня, будеми по глаголу твоему, да вселится Бог в мя, все небесные силы прославиши Бога, видиши, яко готовое сердце твое приятию божественному и со страхом и радостью воспеваши ему. Аллилуйя!
Витие божественные святы архангел Гавриил, будь в страсти и в молчании глубоцем, и прекрати глаголы своя, егда пресвятая Дева, ты изрекла иси смиренное слово свое, все раба Господня, будем и по глаголу твоему. В начале мирского бытия творческим словом сим, да будет Творцем неизреченным, создано выше всячески видимое и невидимое. Ныне же слово сие, Девою изреченное, низведе Творца твари в мир сей, и так открывается днесь, еже от века таинство великое. Сын Божий, Сын Девы бывает, от Бога Адама соделывает, сопресносущное слово Отче, не разлучившийся в горних, снидя на землю и бысть плоть, и вселися вны, неизреченно истощается, и во утробу девичью вселяется, да радуется уво небо и земля, и со архангелом да поет причестие деве сице. Радуйся небо земное, до горных высот смиренным духом вошедшие, радуйся селение небесное, слово Божье неизреченное вместившее, радуйся благословенное, зачатие предвечного Бога нетленно приемшее, радуйся благодатное, чертог девства твоего в зачатие едино сохранявшее, радуйся чистая дева, естества уставы в благовоплощении преславно победившая. Радуйся, Бога невеста, естество ангельское, благовещение Твоем, предивно возвеселившая. Радуйся, благодатная, Господь с Тобою. Спасти хотя мир, человеколюбец Господь сниде, яко дождь на руно, пречистую тробу Твою, о Богомати, и обе неизреченным наитием Святаго Духа, содейся неведомое зачатие и предвечное Слово Божье плоть бысть, и вселися в тя, восприявью от пречистых кровей Твоих, без услаждения плотского, но не без услаждения духовного, тогда бы девическое сердце Твое божественным исполнится желанием, и дух Твой горяще пламенем серафимские любви, ум же весь, аки мне себе быв, в Бозе углубившися. И так услаждается неизреченного боголюбия сего и умного боговедения. Ты поклонилась, еси, воплощаемого тебе Господу твоему, и радостного пела ему, еси, аллилуйя. Стенайся девом, Богородица Деву, ибо девственного Духа Свята зачала еси предвечного Бога, и Дева пребывала еси, и так о Еву от древней печали свободила еси. Несть радость благовещения, девственное торжество и таинство велико, начало нашего спасения. Несть веселитесь небо и радуется земля, всего ради великий Гавриил, первый от всей твари, разумев духом великое боговоплощение таинство, поклонись со страхом, велием, воплощавшемуся в девичьей утробе, спасу мира и воплощуюся пречистую деву, почти подобающим поклонением, яко царицу неба и земли, с благоговением великим, воспей ей таковая. Радуйся, высокого таинства, воплощение Божье, причудное совершение. Радуйся, неизреченного составления плоти Христовой, преславное явление. Радуйся, чертоже, бессеменного унивещения. В нем же Творец всего мира, не сместися. Радуйся, ковчеже божественного воплощения, им же радость велия всей вселенной ныне даровася. Радуйся, девице, боготворному
Порфиру, от пречистой плоти твоей, Слову Божию исткавшая, радуйся от рукавицы, нетленную багряницу, от девственных кровей твоих, Агнцу Божию взаимодавшая, радуйся, благодатная, Господь с тобою. Пение всеумиленное принесла Иси пречистая, егда по отшествии архангелове посетила Иси праведную Елисавету и ужицу твою, и возвестила ей радость благовещения, веселье духа глаголющий, величит душа моя Господа, и возрадовался дух мой о Бозе спасе моем, яко презрено смирение рабы своей, сего отныне ублажат мя все роды. Сие посещение Твое возвесели праведную Елисавету, и взыграйся от радости младенец Иоанн в чреве ея, и исполнися Духа Святой Елисавет, и рече, откуда мне сие, да прииди Мати Господа моего ко мне. Да взыграется ныне и наш дух, ощущающий в день благовещения Твоего, радость посещения Твоего. Сего ради с Елизаветой его запием Тебе, благословенна Ты в женах, и благословен плод чрева Твоего. И ему же выну, да поем си, аллилуйя. Свет велий и божественный, восия в душе твоей пречистая, егда по гласу архангела, Дух Святый сниди на тя, и сила Вышнего осенит тя, егда авия зачала иси, в Богу благодатней, девственней утробе своей, Творца света, Его же свет во тьме светит, и тьма его не объят, то и просвети тя, яко солнце, светом божества своего, все прослави и обожи, сего ради сияет доброта твоя, блистает чистоты твоей светлость, яко же предречи о тебе в песнях Дух Святый, вся добрая си, ближняя моя, и порока несть в тебе, вся избранна, вся предукрашена, явилась еси, и уже Бог возлюби, вся чистая и божественная слава исполнена. Сим божественным Твоим светом просвещаемы, да воспеем Тя мы в песнях, яко Матерь Света Сице. Радуйся, свеща божественного света, свет не вечерний в утробе Твоей понесшая. Радуйся, луче умного солнца, весь мир светом лица Божьего просветившая. Радуйся, небесный светильниче, на свешнице земном, всей вселенной вожженный. Радуйся, живоносный источниче, благодатью Духа Святого, преизобильно орошенный. Радуйся, светоносная дева, як же ради свет боговидения, несть нам всем восия. Радуйся, избранная Богу невеста, ею же ныне радость неизреченная, весь мир облиста. Радуйся, благодатная, Господь с тобою. Благодать божественная и радость велия процветет несему миру пречистая, светоносный день благовещения Твоего, яко Тебе ради, в день оный, древняя печаль Христа, и начало спасения человеков положися, Сын Божий, Сын Девы явися, и земля Евы ради проклята бывша, Тобою Деву, дне спаки благословится. Херувим же от древа жизни отступает, и врата райские верным не спаки отверзаются. Мир же весь исполнится радости. От нележе велий Гавриил, еже радуется тебе Деву, слыши возгласи, сего ради небеса убо, достойно днесь да веселяться. Земля же да радуется, всякое же дыхание и тварь да поют о тебе Богу. Аллилуйя!
Поющие все радостные от Архангела Благовещения Твоей Богородицы, восхваляем все страшное, преславное и велие таинство чистого и девственного от Духа Святого зачатия Твоего, поклоняемся нетленному зачатому от Тебе, Сыну Твоему, Христу Богу нашему, и от всего сердца веруем и исповедуем, яко в божественном зачатии и по рождестве Твоем Ты пребывала и си преснодева, сего ради с Гавриилом принесем Тебе сицевый архангельский глаз. Радуйся, благодатная, облеченная в солнце, сияющая благодатью и славой всей вселенней. Радуйся, благословенная, от восток солнца до запад, припетая и превозносимая по всей поднебесней. Радуйся, ангельское великое удивление, Гавриила красотою девства своего удивившая. Радуйся всему миру, благое веселье, падшие люди, радостью благовещия Твоего возвеселившая. Радуйся, смиренная раба Господня, высотою смирения своего, Бога на землю низведшая. Радуйся, милосердная Мать и Бога Вышнего, матерным заступлением своим, многие грешники ко Христу приведшая. Радуйся, благодатная, Господь с тобою. О, всепетая параклита невесто, чистая брака не познавшая деву, архангела красотою девства удивившая, и Богу слову плоть нетленно днесь взаимодавшая, нынешнее наше приемши приношение, о всерадостнейшем от Гавриила благовещении Твоем, Христу Богу, обрученное в девстве сохрани, всех же в чистоте укрепи и от бед избави, да освобождшуюся Тобою от вечных мук, Тобою рай да обрящим, иди же все, воспоем о Тебе Богу. Аллилуйя! О всепетая параклита невесто, чистая брака не познавшая деву, архангела красотою девства удивившая, и Богу слову плоть нетленно днесь взаимодавшая, нынешнее наше приемши приношение, о всерадостнейшем от Гавриила благовещении Твоем, Христу Богу, обрученное в девстве сохрани, всех же в чистоте укрепи и от бед избави, да освобождшуюся Тобою от вечных мук, Тобою рай да обрящим, иди же все, воспоем о Тебе Богу. Аллилуйя! О всепетая параклита невесто, чистая брака не познавшая деву, архангела красотою девства удивившая, и Богу слову плоть нетленно днесь взаимодавшая, нынешнее наше приемши приношение, о всерадостнейшем от Гавриила благовещении Твоем, Христу Богу, обрученное в девстве сохрани, всех же в чистоте укрепи и от бед избави, да освобождшуюся Тобою от вечных мук, Тобою рай да обрящим, иди же все, воспоем о Тебе Богу. Аллилуйя! Архангел Гавриил, предстояя престолу Божию, выну зрит неприступно божественную славу, егда же прииде время избавления человеком, прия повеление Господне, буди служитель страшному чудеси и таинству сокровенному, милосердием моим подвигуся ко взысканию заблудшего Адама, снитися чуся, гряди убо во град Назарет, в нем же отроковица Мария обитает, да прелюбезнейшую красоту девства узриши, гряди к сему одушевленному Божию кивоту, ко второму небеси на земле сущему, иди к сей обители воплощения моего и возвести нетленное мое отнее пришествие, блюди же, да не смутитиши, да не устрашиши душу девы,
да в радости будет, а не в печали благовестие Твое. Сего ради приступи к ней кротко, и первый глаз Твой радость ей да принесет, и да возопишешь естице. Избранный в предвечном совете Бога от Руковицы Марии, послужите велию таинству Богооплощения, сияющей девственной чистотой, паче высшей небесной чистоты, благовейное пение принесем Тебе, Богородице, о всерадостном от Архангела благовещении Твоем. Ты же, яко обрадованная и радость падшим людям подавать и могущая, избави нас от всяких бед и греховной печали, и возведи нас к небесней радости, да с Гавриилом вопием Тебе. Радуйся, благодатная, Господь с Тобою. Прими всеблагомощная, пречистая, Госпоже, Владычица, Богородительница, все честные дары, Тебе единое прикладное от нас, недостойных рабов Твоих, от всех родов избранное, всех тварей небесных и земных, высшее являвшееся. Понеже бы Тебе бысь, Господь сил с нами, и Тобою Сына Божьего познахом, и сподобимся святаго тела Его, и пречистое крови Его. Тем же блаженная си в родех родов, Богоблаженная, Херуимов светлейшая и Серафимов честнейшая сущая, и ныне спетая Пресвятая Богородице, непрестая молящаяся о нас, недостойных рабех Твоих, еже избавиться нам от всякого совета лукавого и от всякого обстояния, и сохранитесь нам неврежденными от всякого ядовитого прилога дьявольского, но даже до конца молитвами Твоими неосужденно нас соблюди, яко да Твоим заступлением и помощью спасаемый, славу, хвалу, благодарение, поклонение за все Троице единому Богу и всех Создателю воссылаем, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Тебе, пречистой Божьей Матери, аз окаянный, припадая молюся, вишь, Царице, яко беспрестанно согрешаю и прогневляю Сына Твоего и Бога моего, и многожды аще каюсь, и ложь перед Богом обретаюся, и каюсь и трепеща, да никако поразит меня Господь, и по часе мале паки-то я жде творю, сие ведущи владычице мое, Пресвятая Богородица, по что не помилуешь, по что не укрепишь мя, и часа ради не подаси ми, всегда благая творите, веси убо, о владычице, яко отнюдь имам ненависти злые мои дела, и сея мыслью люблю закон Бога моего, но не вем, Госпоже Пречистая, откуда я же ненавижу, то я творю, и сея приступаю, но не попущая Пресвятая, волей моей совершатися, не подобно бы есть, но да будет во мне воля Сына Твоего и Бога моего, да мя спасет и вразумит, и подаст мне благодать Святаго Духа, дабы аз отныне пристал скверно действовать и прочее бы их положил в повелениях Сына Твоего, Господа нашего Иисуса Христа. Ему же подобает всякая слава, честь, поклонение и велелепие с обезначальным Его Отцем, Пресвятым и Благим и животворящим Его Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. О, Пресвятая Богоизбранная Дева, Святаго Утешителя Духа, Всенепорочная Невеста, Пребожественного же Отца Небесного, Дщерь Превожделенная, посреди терния мира сего, тем обретенная, яко Крин Пресветлейший, добротою девства блистающий, да Сыну Божию, чисто Матерь, неискусобрачно будеши, что убо воздам Тебе в пресветлый день сей благовещения, вон же Архангела Гавриила красотою безмерного девства своего удивила еси, и от того неизреченное обрадование восприяла еси.
то принесем тебе за вся утешение твоя. Ими же возвеселила еси в день сей весь мир, видимый и невидимый, наипаче же падший древле род человеч. Не спасение нашего начала, и же от века таинство явленное, ныне убо слово Божье тихо сниде с небес, яко капля капающая на землю, и вселитесь в твою богоблагодатную девственную тробу, ибо из плоть спасения нашего ради. Сего ради днесь ангелы ликуют на небесех, и вся тварь веселится и радуется, празднующая начало освобождения своего от работы и сления, свободу славы чад Божьих. Ныне радуется женское естество, Евы ради падшее, табо повиновавшись змию, печаль роды женам и неудержно в веде смерть. Ты же, Дево, разрешила еси от горькие работы и весь род человеч, и свободою Христовой естество женское почтила еси. Занят девством чистым, паки истинную жизнь вела еси, и сего ради жены, девство держащее, врага яви побеждать и начинают. Ныне Адам ликует, видев Яков пресветлый день сей, исполнилось на тебе первое райское благовестие, яко семя жены сотрет главу змия. С ним же ликовствует ныне весь род человеч, понеже бы тобою пречистая, упразднися днесь древле отвращение Божье к человеку, Бога бы паки привела еси к нам. Сего ради зрим тя ныне, яко древле Иаков, яко лестницу высокую, ею же сниди Бог на землю, и яко мост причуден, им же сущих от земли, паки возводиши на небо, то воздам тебе, царица неба и земли, за вся сия, им же радость несказанную подала еси падшим и заблудшим людям твоим. Все наши жертвы приношения, ничто суть пред величеством благодеяний твоих, единое точью угодно тебе, сердце сокрушенно и смиренно. Его же и Сын Твой, и Господь нас не уничижит. Сего ради молим Тя, исполни нас превосходящей высоты смирения своего, и елико вместить и возможем, да принесем Ти во в святый день благовещения Твоего, Твоя от Твоих, во еже бо всяцем деле блазе не мыслите высокое, но выну в смирении духа пребывати, сею первейшую добродетели украшены, пресветлый день всего праздника Твоего, кротости и чистоте сердца со Архангелом Гавриилом возопием Ти. Радуйся, благодатная, радуйся, обрадованная, радуйся, преблагословенная, Господь Бог с тобою и тобою с нами во веки веков. Аминь.